Так, ну вот продолжает расти наш камин. Доложили, значит, перекрыли дровничок вот таким черненьким кирпичом. Там вот небольшой такой получается дровничок будет. 2 кирпича шириной на 4 высотой. Вот такой. Значит, сверху, ну, видите, перекрыли вот здесь черным кирпичом. Он по бокам идет. Достаточно такой симпатично смотрится. Значит, тут подложили уже 6 рядов, подготовили под арочку. Здесь арочка пойдет уже 7 рядом. Ну и сделали практически все шамотное ядро, зуб каминный. Но осталось тоже ставили здесь. Пока не ложили, тоже пойдет еще второй арочкой пойдет шамотный кирпич. Ну и дальше все это будет перекрываться, закрываться, уходить в трубу. Таким вот макаром. Значит, сзади шамот на ребро ставится, по бокам плашмя кирпич. Вот, ну и каминный зуб под уголочек срезается, чтобы тепло выходило на помещение максимально. Такой вот у нас получается камин. Ну, достаточно симпатично смотрится. Этот камень такой рваный, всякий весь состаренный. Ну, общий вид дальнейший уже будет, мне кажется, довольно-таки неплохо. Ну, посмотрим.